Добрый день, друзья! Сегодня предлагаю посмотреть свежим взглядом на представителя ветки эсминцев Италии в игре «Мир кораблей», а именно эсминец 7 уровня Лука Тарига. И начнем мы со статистики по всем эсминцам 7 уровня за последние 28 дней. И здесь эсминец занимает средние позиции рейтинга и не смотрится так убедительно, как предшественник Авьери. Тарига входит в десятку лучших эсминцев по проценту побед, опыту, нанесенному урону и количеству потопленных кораблей, как на европейских серверах, так и в РУ-регионе. И все же Тарига – это тот эсминец, который способен обеспечить процент победы выше среднего при соблюдении определенных условий. Какие именно это условия, мы определимся в процессе разбора характеристик эсминца, а также особенностей игры на нем. Рассмотрим перки командира и обсудим модернизации, с которыми я играл. В результате чего у нас будет четкая картина того, в чем сильные и слабые стороны эсминца. Кто-то научится их использовать, а кому-то будет проще противостоять этому эсминцу. Эсминец имеет среднее на уровне количество очков боеспособности – 15100. Да, на уровне есть более жирные эсминцы Германии и Франции, которые лишают Тарига преимущества в вопросах живучести. В этом плане его предшественник Авьери имел преимущество. Тарига имеет типичное для класса бронирование, которое перед вами сейчас на экране и особого разбора не требует. Бронирования попросту нет. Тарига традиционно для эсминцев Италии имеет маскировку хуже средней на уровне. Дальность видимости с кораблей составляет 7,3 км и видимости с самолетов 3,2 км. Прокачав перки капитану, получаем уже гораздо более приятные 6,5 км засвета с кораблей и 2,8 с самолетов. Хуже маскировку на уровне имеют французы, немцы, советы и американцы. А остальные эсминцы будут нас пересвечивать. И не забываем, есть еще и подводные лодки. Таким образом, маскировка в большинстве случаев не позволит эсминцу организовать эффективный насвет для своей команды. Тарига имеет базовую максимальную скорость хода 38 узлов, и это уже средняя скорость на уровне. Но наличие расходника боевой форсаж на короткое время делает нашу скорость максимальной на уровне. Средний на уровне радиус циркуляции 610 метров и такое же среднее время перекладки рулей 3,6 секунд. Совокупность этих характеристик дает ожидаемо среднюю подвижность и маневренность, что не позволит нам вести довольно эффективно агрессивный маневренный бой. Перейдем к орудиям. На мой взгляд, именно главный калибр эсминца способен обеспечить высокий процент побед на нем. 6 орудий в 3 башнях с калибром 120 мм. Базовая дальность ведения огня 7,5 км является худшей на уровне, и ее почти всегда не будет хватать. И для эффективной игры мы обязательно учтем это в перках командира. Лучшая на уровне скорость полета снарядов 950 метров в секунду для фугасов и полубронебойных. Точность с учетом дальности стрельбы вопросов не вызывает. Средняя скорость поворота башен, но ее вполне хватает. Кроме того, эсминец имеет среднюю скорость перезарядки орудий 6,5 секунд. Следует также отметить ниже среднего урон для фугасных снарядов 1700 единиц и особенную фишку эсминцев Италии – злые полубронебойные снаряды с уроном 2850 единиц. И именно полубронебойные снаряды с бронепробитием 34 мм обеспечат победу в схватках с вражескими эсминцами в том случае, когда нам подставят борт. В противном случае у нас есть фугасы с довольно неплохим шансом пожара 7% и бронепробитием 20 мм. Подводя итог, нужно сказать, что нанося урон полубронебойными снарядами в борт, главный калибр позволяет разрывать вражеские эсминцы и легкие крейсера. И именно уничтожение вражеских эсминцев существенно повысит шансы на победу, а также позволит возглавить охоту
на вражеские подводные лодки. Торпедное вооружение эсминца представлено двумя трехтрубными торпедными аппаратами с возможностью пуска с любого борта и имеют следующие характеристики. Невысокий на уровне, шанс затопления 160%. Для сравнения, эсминец Паназии Гаджа Мада имеет шанс затопления 322%. Максимальный урон каждой торпеды всего 10 тысяч единиц, и это один из худших уронов на уровне, меньше только у европейца Skyne. Дальность хода торпед такая же, как и на 6 уровне, 10 км, и это средний показатель на уровне. И с учетом нашей маскировки, торпеды более эффективны в обороне. А вот наличие дымогенератора полного хода уже позволит использовать эти торпеды в атаке. Но нужно не забывать, что урон этих торпед очень низкий и может обеспечить преждевременный билет эсминцу в порт в случае неудачного пикирования. Скорость хода торпед невысокая, всего 56 узлов. Заметность торпед довольно неплохая, 1100 метров. Время перезарядки 70 секунд, и этот параметр средний на уровне. Таким образом, Тарига получил те же торпеды, что были на 6 уровне у предшественника, который имеет низкий потенциал урона. Однако в связке с расходниками дымогенератор полного хода и боевой форсаж в ряде случаев способны подарить глоток адреналина и переломить исход боя. Хотел бы отметить глубинные бомбы Тарига, которые имеют средний максимальный урон 3200 единиц и готовы к сбросу сразу 2 снаряда. Причем количество бомб в заряде 10 штук. И этих 2 зарядов, как правило, вполне хватает, чтобы потопить вражескую подводную лодку. Нужно отметить откровенно слабое ПВО, которое представлено всего 2 аурами. Ближняя аура с радиусом действия 1,5 км и уроном 112 единиц. И средняя аура до 3,5 км с уроном 67 единиц. Рассматривая характеристики эсминца, сложилась четкая картина о том, что для эффективной игры на Тарига командир должен иметь минимум 14 очков опыта. И эти 14 очков я рекомендую потратить на следующие перки. Первый перк – профилактика. Второй перк – из последних сил, который позволяет частично сохранить скорость и маневренность при критах двигателя и рулевых машин. Третий перк – мастер борьбы за живучесть, который увеличивает нашу боеспособность. Четвертый перк – мастер маскировки. Снижаем заметность на 10%, что жизненно необходимо эсминцу. Пятый перк – мастер главного калибра и ПВО. Повысим дальность стрельбы главного калибра, которой так не хватает этому эсминцу, и немного усилим ПВО. Думаю, на этом уровне у многих будет кэп с большим количеством перков. И в этом случае шестой перк «Отчаянный» улучшает характеристики корабля при потере боеспособности, в том числе снижает время перезарядки главного калибра, торпед и повышает постоянный урон ПВО. Седьмой перк «Специалист главного калибра и ПВО» сократит время перезарядки главного калибра на 5% и повысит постоянный урон ПВО на 10%. На Тарига я установил следующие модернизации. Первый слот – основное вооружение. Усиливаем живучесть главного калибра и торпедных аппаратов, что позволит нам более эффективно использовать возможности эсминца. Второй слот – защита машинного отделения, чем повысим живучесть двигателя и рулевых машин, что так важно для эсминца, который всегда находится на линии огня. Третий слот – торпедные аппараты, что позволяет немного разогнать медленные торпеды эсминца, и, пожалуй, этот вариант имеет больше плюсов, так как дальность стрельбы главного калибра по-прежнему невысока, а значит и его точность в любом случае будет приемлемой. Четвертый слот – энергетическая установка. Повысим подвижность и тем самым живучесть эсминца. Улучшенный разгон поможет лучше мансить в перестрелках и лишний раз не словить торпеду. Доступное снаряжение Тарига.
Стандартная аварийная команда, время работы 5 секунд и время перезарядки 40 секунд. Дымогенератор полного хода, время постановки дымов 25 секунд, рассеивание 10 секунд и перезарядки 90 секунд. Расходников всего лишь 3, и хотелось бы, конечно, побольше. Этот расходник в любую секунду позволяет укрыться от вражеского огня, а также повышает потенциал урона торпедного вооружения. Боевой форсаж, который увеличивает максимальную скорость на 25%, работает 25 секунд и перезаряжается 160 секунд. Расходников 6 и их хватает на весь бой, даже если использовать их всякий раз по готовности. Этот расходник хоть и на мгновение, но позволяет Тарига быть одним из самых быстрых эсминцев на уровне, а также позволяет максимально быстро и безопасно доставить торпедный урон адресату. Подводя итог, следует сказать, что Лука Тарига утратил преимущество в количестве очков боеспособности на уровне и имеет ряд недостатков, а именно одну из худших маскировок на уровне, откровенно слабые торпеды, невысокую дальность ведения огня орудий главного калибра. Но вместе с тем, именно главный калибр, традиционно для эсминцев Италии, является мощным аргументом в борьбе с одноклассниками и слабо бронированными целями. И именно главный калибр эсминца способен подарить победу, часто уничтожая вражеские эсминцы и подводные лодки в начале боя. Но для раскрытия потенциала главного калибра Тарига нужно выполнить следующие требования. Изучить основные предложенные перки командира, для чего понадобится минимум 14 очков навыков. В первую очередь выбивать вражеские эсминцы и подводные лодки, с чем Тарига прекрасно справляется, используя полубронебойные снаряды. Причем для Тарига схватка с высокоуровневыми эсминцами уже гораздо более опасна из-за невысокой боеспособности эсминца. Внимательно следить за количеством красных на карте, не борзеть и не лезть на толпу. Обязательно использовать сигнал Juliet Charlie, который полностью устраняет вероятность взрыва погреба боеприпасов. Для меня с некоторых пор этот сигнал стал основным и обязательным. Кроме того, Тарига имеет интересный набор уникальных расходников, которые кардинальным образом преобразили геймплей на эсминцах Италии. Но все же игру на этом эсминце невозможно назвать простой, и по сравнению с предшественником Авьери, который уверенно властвует на 6 уровне, Тарига смотрится гораздо скромнее. Но справедливости ради следует сказать, что Тарига все еще способен подарить восторг от игры, а также высокий процент побед. Интересно, какие впечатления у вас оставил о себе этот эсминец? Жду ваши комментарии и до новых встреч в следующих видео.